Постійний. Ну, тобто, надходять на смс-повідомлення з кодами на всі месенджери підряд. А ось підтримки праці нема. да? Що ж вони красти будуть, друзі? Долучаємось. Наше головне завдання це підтримка нашого війська, збір ступи відьмаків за СУ. Не менш важливе завдання підтримка на лікування донечки пана Віктора з Миколаєва. Ну, і в мене Лазарет треба трошки підтримати. И чтобы шахраем было возможность хоть зацикалывание всякое, чтобы что-то вкрасти. А то же ничего нема. Ой ужас. О, нет, вы нормально, вы нормально, я не к вам. Ужас это не вы. А, да? Не, не, не. Ну ладно. Это был ужас, летящий на крыльях ночи. Ночью я был несколько шокирован, обескуражен, я бы сказал. Бывает такое. А вы откуда? Чех репаблик. Вы чех? Наполовину. Пожалуй, вы немец? Пожалуй, немец. Нет, я, я наполовину чех, чуть-чуть итальянец, а чуть-чуть а русский. А где изучали русский язык? От мамы. По наследству досталось? Ну да. Это у вас что, ролех? У меня родинка от папы по наследству досталась. О, у меня тоже есть родинка от папы вот видите как прекрасно <св> а у вас на фон задний вместе с вами шевелится. это как в смысле то у меня я не знаю заблюрено почему-то я с телефона а вы просто портретный режим наверное включили в камере а я ничего не включал я просто зашел оно наверное автоматически как-то я не с приложения через google а через э -э браузер что ли да ну, вас, ваша картинка, вас лично конкретно, вас прекрасного качества. А сзади фон mm -hmm. такое впечатление, а что... А я вижу, за, заблюрено такое, размытый. Ну да, портрет. По... Подождите, я попробую посмотреть, можно ли это убрать. О! Не, ну, конечно, можно. Есть? Да, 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 да. Это какой город Чехии? Да, я в маленьком городе сейчас. Ну, делаш не в размерах, делаш в... А, Оломовский в... край. Какой? Оломовц. Незнакомо мне. Далеко это от столицы. От Моравия. а земля Моравия известная земля, конечно. Богемия Моравия. А, да нет, недалеко тут, по два часа езды. Ну да, в принципе да, согласен. Чехия маленькая. Маленькая. Это у вас, наверное, играют сейчас ваши русские корни. Размер, так сказать, да? А, нет. Почему размер? Ну, говорите, я Чех... вас не, не Чехия, совсем... Чехия маленькая, Россия большая. Не, ну, в плане, в плане территориально. Ну, по факту же... Да, Чехия небольшая. Примеру, там... небольшая. Да, Чехия небольшая, там Словакия еще меньше. Я, я про это. Да, да. Я из Украины. Я не стану вводить у вас в заблуждение... Этот флаг... Слава Украине, героям слава. Героям слава. Этот флаг у меня для россиян. Я в общем-то хожу по России. У вас показывает на самом деле тоже Россия. Я... Россию показывает? Но у меня соединение установлено Россия написано. Ну, вы очевидно заходили Странно. в одно из ну в само приложение через не Google а через например ВКонтакте или еще что-нибудь российское. А нет, я не пользовался. Я не знаю. Мне кстати я сталкивался сегодня с хейтом. А, а, потому что Россию а, показывает. Наверное, я просто просто выходит человек и мне сразу пошел на. Не, ну вы, вы, да. поймите, вы поймите правильно. Особой любви к нашим северным соседям мы не испытываем в силу объективных причин. Я вас прекрасно понимаю. И я еще живу в городе харькова а он находится прямо на границе с этими. Ну, как бы. Да страшно, страшно. Ну... Я, да, даже не будем никак их называть. Не будем, не будем. <с не <с будем. Мне не идут по пути одного негодяя из Германии. И они также и закончат на самом деле. Ну, просто сколько это крови будет стоить одному Богу, известно. Я честно. В моей голове это никак не укладывается, как такое может в первом веке существовать как явление в принципе. Поверьте, к этому в условиях прифронтового города привыкаешь очень быстро, очень быстро. То есть не становится меньше страшно жителям города, не становится менее опасно, но человек такое существо, что привыкает, реализуется. Да. Просто это все ухнется потом, когда война закончится, если мы доживем, конечно, до этого конца войны мы доживем, я уверен. ну в Чехии да, а в Харькове а? Харьков не и, уверен. Вы. и в Харьков Харьков доживет. Все город доживет. доживет. я понимаю, что люди люди гибнут, я к тому, что а, я не силен в политике и не сильно в это этим интересуюсь, ну скажем так, по честному. А, единственное, я человек ну чуть-чуть с мозгами и можно логически просто это все подумать. Ну, в словах благодарности, да. я могу сказать, от вашей страны, вот буквально недавно Чехия э, начала обеспечивать поставку к нам 1 миллиона 800 тысяч снарядов. И это реально будет спасать жизни и мирных жителей, и, и граждан. Честно, вы говорите, у меня аж, аж мурашки по, по коже. И, да, у, у меня это, много... Это благодарность. У нас, у нас, у нас здесь... Украинцев много, со мной работают ребята с Украины, я не знаю, 10-15 человек, девчата, парни. Но это очень страшно, конечно. Ну я еще раз говорю, конечно к этому привыкать привыкаешь, нельзя, это нельзя и не нужно, но то, что находящиеся здесь вот при фронтовом городе люди испытывают, не идет ни в какое сравнение с тем, что переживают люди, которые держат в руках оружие и защищают эти города наши. Там, конечно, совсем мягко говоря, э -э не весело, мягко говоря. Да, это ужас. Ну, суть такая, что вот мое мнение, как бы то ни было, война это все плохое, это понятно. Но я думаю, что русская экономика в какой-то момент просто лопнет. Нельзя поддаваться. Они, сейчас, они, они мне кажется, держатся э, за войну, потому что это производство, это деньги. Ну, это а если пузырь. все закончится, то у них все будет на ноль. Ну, и сегодня, разогревая экономику, они ее убивают, потому что военная промышленность... Да, да, я, я, про, я про это же и говорю. Не дает и прибыли. Оно прибыли не дает, а потом, когда закончится война, люди не будут получать эти большие деньги, а вернутся домой со сломанной психикой. Много кто с тюрьмы пошел на войну, а потом придет обратно. Что он там будет творить? На своей Знаете, я, я не живу категориями, и многие здесь украинцы не живут категориями закончится война. Большинство из людей, находящихся здесь, живут категорией ⁇ один день, один миг, одна секунда ⁇ Я очень надеюсь, что многие думают, так, как я, и вот этот день, миг и секунда должен быть направлен на поддержку собственной армии. Как ты можешь это делать? Можешь ли ты это делать? все что ты можешь делать с моей точки зрения ты должен делать для тех людей которые держат в руках оружие защищают женщин детей э, лично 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 вам скажу э, по сути я никакого отношения к этому не имею поверьте поверьте здесь... это только так кажется нет подождите я я договорю мысль э, но находясь здесь и вот э, приезжают там ребята ну беженцы э, я всегда готов всем помочь, советам, где-то какие-то моменты, ну, разобраться в каких-то документации еще чем-то, какой-то мелочью. Вы юрист? Ну, как-то поддержать. Вы юрист? Я не юрист, нет, я не юрист, ну, я просто давно ну, да, живу язык, и как язык. Бы, знаю, как, что устроено там и так далее. Я в плане того, что там в работе приходит новенький человек, там девочка, она ничего не знает. Да, понятно, что языки пересекаются. И там можно где-то что-то понять и так далее. Ну, так как я говорю по-русски, помогаем коммуницироваться, ассимилироваться на месте. И вот в таком духе. Ну, лично, это просто лично я. Я за каждого не скажу. Ну, я, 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 я тоже не говорю за каждого. Я говорю собственное ощущение, как это должно быть, как это выглядит в моих глазах. Безусловно, я не за всех расписываюсь. А мне хотелось бы спросить у вас вот, вы знаете и чешский язык, и русский язык. И, наверное, встречаетесь с людьми, которые послуговываются украинской мовой. Ну, говорят по, по украинскому Ну, украинскую мову так и разумеем трошку. Скажите, <с какие <с языки больше похожи? Чешский и украинский или русский а, и фу? чешский? А, чешский и украинский. украинский. Или русский чешский и чешский? Чешский и украинский ближе. Ближе, да? Ну, я почему-то да, так ближе. и думал. Я почему-то так себе... Хотя, хотя, немножко все относительно. Грамматика у нас у всех схожая, плюс-минус. Ну, текилатэна. А в Чехии тики, только тики, у нас латына. есть а, местоимения, возвратные глаголы, так, такие моменты. А, к примеру, когда на русском говоришь, там... По... Я, я сейчас, мне тяжело, подождите, <laughs> а, привести пример. Ну, когда... На чешском говорят без а, местоимения. Ну, то есть я, ты, он, мы то тогда непонятно будет для Чеха звучать, ты про кого говоришь? А, например, на русском или на украинском ты говоришь: а, сход, а, пойду, или пош, пошел за, там, за пивом, а, вернулся. Кто? Как, как бы да, у нас понятно, что ты про себя говоришь, а здесь такой чувак. Кто куда ходил? Я разумею. Я понимаю. <laughs> такие момент. Да, мы с вами сейчас были в прямом эфире. Большинство из нас, глядачев, украинцы, большинство, но есть из Литвы, из Британии, из uh -huh. Грузии. С Чехии пока что никого нема. С Казахстана есть. Звоните до людей, е Обратитесь к людям, скажите что-то. На большинство из Украины. Ребят держитесь. Мир во всем мире, я уверен, что все будет хорошо. Только не русский. Я уверен. Только просто. не русский мир. Все что угодно, только. А... Мир. просто мир. Только не русский. Мне кажется, не русский мир. Не вубец. Саду побачення, дякую вам. Так, ну если пойду дал. Слава Украине, бывает. Слава Украине. Бывает. Героям слава. Да, друзі, да, саме так. Допомагаємо, будь ласка, українському війську, звертаємо увагу на реквізити QR-код Ступа для відьмаків ЗСУ, а я зараз до вас повернусь. Допомагаємо каналу це теж не зайве, бо, ну, бо канал існує лише завдяки вам.